Всем привет, ребят! Сегодня мы играем в метель. Я уже получил маску клоуна. Вообще сыграем за Юджи. Сегодня мы с вами будем проходить правильно. Только вам надо... На улице уже стемнело. Так, нам надо, чтобы отмычка была вот тут, в ящике. Ладно, пофиг. Без этого будем играть. Тогда будем посложнее. Не хочу просто переигрывать. Ага, тут нет. Значит, она в ящике вот тут. Все. Так, отмычку берем. Открываем дверь. Правильно, правильно. Тут собака по-любому загавкает. Тут ворона. Берем, значит, ключи от ящика. Сейчас мы откроем, а там будет... Да, вот эти ключи от ящика. Ключи от вот этого ящика. Мы открываем, тут будет ключ. Ключ от того. Здание, а в том здании будет ножик, походу. Вот. Вот спидран будет небольшой, не такой спидран. Но постараюсь сделать спидран. Хотя нет, спидран не будет. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Угу, все так, иди. Ну, я же говорю. Сейчас, знаете, что за этим окном? Должна, чтобы он зашел за угол. Все. Пойдем. Это окно нас ведет к вот этому Алану, походу. Блин. Опа, не понял. Не понял. Стоп. Ладно, уже нет времени. Да, спидран не будет. Нам надо найти нож. Так, и вот код тут надо разглядеть как-то. Где тут код? Код непонятно. Вот и тут. Сейчас будем код разглядывать. Б. Так, с код. Он должен тут быть. Когда здесь нет. Нет, когда все ничего. Вот просто в синий, и там ничего не смотреть, там нет ничего. Открывать. Идем опять делать спидрайны. Вот ножик. Ножики должен быть такая штучка. Пошел в жопу. Сейчас мы аптечку разэтим, я уже 3 минуты прохожу. Считаю с того, что мы начали, но минут 2. Должен быть ключ от электричества. Сейчас мы вот эту сирену выключим. Сейчас он пройдет. Мы откроем ящик, выключим электричество, возьмем стул, тут выкрутим лампочку. Пойдем в чердак, найдем какие-то ключи. От этого пойдем. Возьмем. Там, наверное, плоскогубцы лежать будет. Откроем. Как-то. Все, пойдем. И все. Идем. Пойдем. Открываем. Заходим, берем стул, уходим. Ставим. Залезаем. Стой. Да блин. Чеку скрутили. Стул взяли. Уйдем. Идем на чердак. Стул положили. Тут посмотрели. Тут ничего нету. Значит, свет. Ага. Берем, значит, это. Лампочку.
открутили. Уходим. Свет включили. Уходим. Подошли к ящику. Открываем, берем ручку. Как же меня бесит этот мальчик. Ломать все игрушки и раскидывает их по всему двору. А теперь добрались и до моих кассет. Вот гад, надо спрятать кассеты на полке. Ага. Короче, это неинтересно. Самое интересное нас ждет потом. Свет обязательно выключаем. Ой, я забагал. Кстати, я его забагал, то, что я там спрятался. Он побежал, потом он меня заметил, короче. Побежал обратно. Что у нас тут ВДшка? У нас тут ключ. Ключ нам надо. Сейчас паука сразу пройдем. Полдела что сделаем. Главное, вот холодильник, не есть его колбасу, вот он нас убьет. Лишнее здоровье как бы надо беречь. В ящиках чекаем, ничего нет. Вот тут может быть и ничего нету, но я не знаю, я это проверяю. Может, тут что-то есть. Нет. Так, уже 6 минут проходит. 5:09, запомните, 5:09. Нам надо, чтобы там были плоскогубцы. Или ВДшка. 5:09. Скорее всего, будет плоскогубцы. О, ВДшка, я угадал. Идем. Спидран, у нас мало времени. Смазка, открывашка, закрывашка. Или чтоб тут была часть от топора. Думаю, часть от топора. Нет, плоскогубцы. Значит, берем метлу. Все, начинаем. Спидран. Спидран по Майнкрафту. Метлу обратно. Топор, обратно. Ну, много времени еще. Ух, успели. Да, спидран такой себе. 7 минут уже проходит. Вроде я все убрал. Вроде там все закрыл. Быстрее. Вроде все на месте. А как мы могли тут код так разглядеть? Я вижу 9 в конце. Ладно, понял. То он так долго. Наше время. Забирает. Идем на чердак. Нам топор в 2 вещах пригодится. Там на чердаке вазу разбить и дверь выломать там, где мы смотрели код. Нам должен быть магнит. Магнит нам тоже нужен. Быстрее. Я думал, я успею еще там выломать, но нет. Следующий идем туда выломать. Думаю, за минут 11 где-то так пройдем. Потому что, ну ладно, за минут 13-14 пройдем. Тут сложно, тут как бы если делать спидран, то это можно за минут 6 успеть спидран сделать. Но нет, тут за минут 6-7 где-то так. Потому что, ну да, сложно. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Это спидран, он еще выломать 2 раза. Вроде все на месте. Сейчас выломаем, там ручка. Давай быстрее. Сейчас опять выломаем, там дело уже сделаем. Быстро. Все время не делаем. Нам хотя бы до 14 минут успеть.
Но я не спидраню, но типа это такой полуспидран. Все равно надо спидранить. Приходится спидранить. Спидран по Майнкрафту классный. Все выключаем. Все, ручку ставим. Ну да, время даже. Успели. О, 9 часов. 10 часов уже. С учетом тоже мы там стояли 3 минуты. И заходили 3 минуты. Не перекрутите, да. Сейчас. Нам нужен стопор. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Почему? Вроде все на месте. Сегодня 28, сегодня понедельник. Быстрее. Он так долго, блин. Я могу за это время похоже сделать. Могу делать спидран по Майнкрафту. Так, открываем ящик. Сидел у берега один рыбак. Он ждал поклевки целый час, как вдруг стянулась туча в небе, погас огонь, костра из-за дождя еще. Ага. Короче. Берем что-то. Стопор берем. Тут будет рукоятка, чтобы поднять костер. Ой, еще раз тут надеюсь. Ну да, рукоятка, все. Проходим. За 16 минут дойдем. Мне еще 4 минуты надо. Ты куда ты? Время потерял. Понимаешь? Время потерял. Еще там будет веревка. Главное, чики-пуки сделать. Мы можем проиграть, но в принципе, если мы даже проиграем, то вы типа поняли, да? Все, ребята, уходим. Спускаемся. Все, маленькую собаку. Моя нога! Прячемся. Отлично, достаточно успеется. Если мы проиграем, в принципе, верно. Пройдете. Надо замереть его, когда он поднимется на чердак. Все же. Играть в прятки! Давай. Короче. Ну что, Мы забагали. Мы забагали. Мы забагали. Сейчас мы его увидим. Ага. Время прохождения 14:14. Все. Всем бред. Ну короче. Опа. Если вам понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока.